Да, к тому, чтобы самая лучшая или что-то больше того, захналляшки в свои за прошлые годы, чтобы вот если вам сегодня вот грустно, а вы так раз достали, опа, оно, да, включило. у кого-то было событие, может быть какая-то там собственная идея, еще что-то. Что для вас? года? Подними. Давай, Тианчунь. Да, зовут Алена, я числа стрельни? самое яркое событие прошлого года, а у меня много, оно очень яркое для меня было, вообще самым, таким фундаментальным, очень ярким. Я в феврале, в марте приняла решение, ушла с основной работы, с высокой должностью, с директорской, стала заниматься своей практикой, я помощь, провожу тренинги, веду своих клиентов, для меня это важно, ценно, я занимаюсь любимым делом, я в ресурсе. Я похудела на 8 килограмм. Я прошла программу рывок. Я встретилась с мужчиной, который ценен и важен для моей жизни. Ну, у меня нет одного события, они как-то все сгармонизировались. Когда ты сам становишься каким-то гармоничным, все события становятся вокруг, да, вселенная прогибается, и все как-то гармонизируется вокруг тебя. Чего я жду от 2016 года? 2016 года. Ну, уже как бы прошел тот мир. Ну, все равно планы ставишь, да? У меня есть три цели. <свят> Хорошо. То здесь, наверное, вот я поняла, что я сделала некое действие, да, вследствие которого Конечно, да. То есть было принято да. решение, оно смотреть. Да. Сделалось, да, и развернулось да. пошло Ирина. <свят> <свят> Меня зовут Ирина, я поуч личной эффективности. Сейчас работаю с метафорическими картами. За 2015 год, наверное, первое, что пришло идею, меня вдохновило на большее, это материнство. Благодаря материнству у меня появились новые проекты, которые опять-таки переходят плавно в планы 2016 года. Показывать вот не буду, но они уже идут. И благодаря бизнес-завтраку встретила своего партнера, с которым буду да, сейчас воплощать наши общие цели. А, а, и еще одна очень важная цель, ну, тоже, в принципе, меня подтолкнуло материнство, это сесть за руль. Я так этот момент натягиваю, я так почему-то боюсь, я постоянно это озвучиваю, очень надеюсь, что в 2016 году мне таки это получится, я буду мобильной мамой и буду, я буду с собой таскать. Я я туда... Ира отложила. У меня есть такая книжка, очень классная, очень маленькая брошюрка. Настолько столько выжимок, про называется ⁇ Женщина за рулем ⁇ Ну, там такие рекомендации классные, но ну, такие, которые только иногда понимаешь с опытом, что иногда там мокрые листья осенью гораздо опаснее, чем лед. Ну, или приравниваются. какие-то. Ну, то есть то, что ты опытом, можно взять, почитать. мне оно отложено исключительно для Ира, потому что я планировала сделать и встречу. Да. Чудеса уже да, надо. Чудеса да, да, уже да, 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 да. Вот, Так что... Еще, наверное, один рывок, который был в 2015 году, это точно так же открытие своей практики, получение практики. Все, спасибо. Добрый день. Меня зовут Юля. По жизни я дизайнер одежды. Даже Катерина Передьчук. Да, мы знакомы уже. Много. Много лет, и я очень счастлива, что у меня есть такой клиент, такой прекрасный коуч и такая прекрасная подруга. Несколько лет назад, где-то года-два назад, Катерина Пилипчук являлась тем человеком, которая помогла мне проснуться. Я пробуждалась в три года в интегральной школе развития себя, которая находится в Киеве. Вот. Ну, вот Катерина помогла мне, в, скажем, может быть, это был какой-то толчок такой, именно вот прям так взяла, так хорошенько взяла. Я этого не знала. Это что-то новое для меня сегодня. Комплиментов, хорошо, все принимаем. Да, я даже уверена, что именно такие люди, как Катя, э, сами об этом не зная, э, поэтому и становятся серьезными людьми, серьезными коучерами. Вот, ну и случайность, не случайность, как Катя уже сказала, спустя, наверное, полгода, может быть, даже чуть-чуть меньше, может быть, где-то полгода-семь месяцев, э, я решила полностью изменить свою жизнь. А мы собрали вещи с моим любимым человеком, которого встретила тоже за полгода до этого, и уехали на Кадарские острова. У нас было очень много как бы, целей. Первое – это почувствовать себя, потеряв полный комфорт то, что у нас было. У меня был ателье, у меня был бизнес уже достаточно процветающий. Вы Да, мы ну все оставили своим родственникам и уехали, скажем так, никуда. И даже вот как это бывает иногда экстремально, взяли 100 долларов. с долларов. Вот. И ну вот пришлось очень много интересного прожить в 2015 году. Очень многое. Я бы даже сказала, что если кто-то хочет попробовать поехать в Ашрам, вот так, как даже даже я скажу, что это был мой ашрам. Это был мой ашрам. Я там прошла очень много интересных вещей. Мне пришлось э, проживать такие вещи, о которых я даже себе не представляла. То есть мир волшебная вселенная готовила очень много сюрпризов. Э, Из 2015 -го года я э, взяла вот этот опыт, потому что это реально был целый год. Э, опыт жизни без денег опыт жизни, знакомства с волшебными людьми, которые просто падали с неба, реально. Причем в те моменты, когда казалось, нет, все, сорвусь и вернусь в комфортную жизнь. И в эти моменты появлялись люди, которые помогали реально в тех вещах, которые нужны были в данный момент для комфорта, для, быта, для того чтобы дальше расслабить и наблюдать за тем, тем что происходит за эти полтора года я поменяла профессии 20 то есть я вспомнила э, все что я умела умею э, все э, скажем что я прошла там с 15 лет я поменяла этих 20 профессий э, э, и, теперь, допустим, я знаю все, что я умею, чего я не хочу делать и что мне интересно. Что мне интересно, что меня больше всего в этой жизни драйвует. И плюс есть еще несколько профессий, которые я приготовила для себя на шестнадцатый год. Вообще, какой ценный ресурс, да, встреча с кем-то, да? Да. Поэтому я благодарна Кате за то, что я эти полтора года а, была в свете событий, и я все время в, в ленте Фейсбука видела, что происходит в Кате, куда она двигается, что она делает. И я поняла, что я, если я вернусь, а вернулись мы очень случайно, ну как бы с течение обстоятельств, если я вернусь, то я обязательно, mm -hmm. как только все разгребу, сразу же Кате. <связывая> вот так он вот бывает. Спасибо Юлечка тебе. Я тебя люблю. Я я люблю. <связывая> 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 Боже, тут надо. Вот. <связывая> Приятно. Бальзам надо. Так, ну если по кругу, то Катюша участвует. Я потом. Я завершальным <связывая> аккордом, Ирочка. А меня зовут Ирина. Сейчас я как выполняю роль, да, вот, как да, тренер и ведущий трансформационной игры Генезис Слава. Вот. Но вот как Юля, я точно так же ищу, где я могу быть полезна людям. И для меня был 2015 год — это опыт в отношении себя, в отношении моих отношений с моим мужем, в отношении со своими детьми, которых много. Вот. И каждый требует себе внимания, каждый требует, чтобы, ну, чтобы они точно так же развивались, каждый по-своему. 2015 год было много в нем событий. Одно из событий это то, что мы для себя решили, что мы будем жить в другой стране. И начали готовить себя, свою семью, своих родственников к тому, что мы переедем. И как-то мы поняли, и они поняли, что это не так страшно, что на самом деле мир не такой огромный, он достаточно компактный, и мы можем быть друг с другом на связи. В 2015 году я осознала, насколько вот просто осознание, насколько важно прощение, вот, насколько оно необходимо, насколько оно, насколько оно много дорог дает. А, когда я стала прощать близкого мне человека, со Вселенной ну, посыпались вода. Те, даже... те, кто меня слушает, прощайте. Прощайте обязательно, потому что вы просто начнете действительно получать такие подарки от себя. Ну, короче, очень много. потом около 2015 года мы наконец-то решились, сделали важную операцию для моего ребенка, которая сделает его сильнее, крепче, здоровее. Ну и, конечно же, самое главное, около 2015 года я начала лучше любить себя, уважать себя. И почувствовала, что до, ну, с каждым шагом я чувствую, что так я главный человек А до 2016 года я Мне сложно. А, ну я жду, что мы наконец-то переездили, что я смогу распределять свою жизнь. Мне будет хватать времени на все то, что я хочу, и на людей близких мне. И то, что я создам новые денежные источники, которые будут мне в радость. Супер. Спасибо. Ты? Женя. Здравствуйте, я Евгения Мытка. Я эксперт по отношениям. Уже более пяти лет. Потому что была одинокой мамой когда-то. Прошла, так сказать, многие периоды. Могу помогать, то есть направлять девочкам, кто находится в поиске, и вот дальше, кто беременный, кто только замуж вышли, кто после развода, да, тоже в новом поиске. Авторы ведущих трансформационных игр, авторы двух колодных металлургических карт, организатор онлайн-марафонов, организатор по отношению к Мисти фесту который будет 12-13 марта. А, как для меня прошлый год этот... Знаете, вот прошлый год для меня он делится на две половины. Первая половина это вот до мая, это вот такая вот жизнь скучная, размеренная, беременная девочка, которая просто был магазин хендмейдов по образованию, например, там с ребенком водила ее ну то есть на кружки старшую точку там то модельная то точка то дом ну, то есть такая серая размеренная скучная жизнь Ну, и, наверное надо уже развивать свои сеть магазинов но наверное у Вселенной было другое на меня так сказать значит, планы да поэтому э, в апреле побывав на инсайте мне приснилась игра и вот после этого а, да, вот приснилось цвета души, и после этого все поменялось, причем кардинально. причем я еще долго понимала, зачем мне это вообще надо, ну то есть, ну, куда, зачем, для чего. в общем, мне вселенная ответила, закрыла мне точку мою, причем так через кличка, типа, мол, у всех закрывается, и у тебя тоже. Вот. И дальше открыть мне не дали возможность. То есть когда то я заявила, что я буду украшать людей, да, как стилист, то есть ногтики, ну, волосики, все, ну, сказали мне, что украшать надо да, изнутри изначально человека. Потому что если в душе, извините, обиды, да, как все говорят, или страхи, или неуверенность, то как ты тут не марафется, все равно а ты не выйдешь в лучшую сторону. Поэтому, то есть, вот да, первые полгода так, а вторые полгода, конечно, ну, то есть, за эти полгода, то есть, я от себя требовала очень много. Я ну, я считаю, я много еще не достигну. Хотя мне говорят, Женя, с твоими темпами за полгода ты, конечно, вообще, ну, то есть, там, думают, ну, как это все получилось. Вот, поэтому в 2016, э -э, да, в прошлом году мы очень хотели с мужем переехать, потому что мы жили в однокомнатной, соответственно, нам надо расширяться. Никак не могли, хотя вот нам, наша квартира нас подталкивала, то еще, то есть, как мы говорили, надо ну, шкала уже, да. И как-то никак, все никак, никак. И вот, ну, к сожалению, на прошлой неделе была тоже неприятная ситуация. И вот как бы так, да, пинок позад был хороший. То есть, два дня нашлась квартира трехкомнатная, которую я хотела одну комнату как мастерскую. Поэтому я вот сейчас как это, сплю по два-три часа, ну, на грани переезда, так сказать. Спим на баулах, ничего. Но зато у меня есть я вот счастлива, у меня есть мастерская, где можно уже будет мастер-классы проводить, где можно игры проводить, то есть уже нормально клиентов по ногтям принимать, то есть по хендмейт, ну то есть вообще ну, очень Поэтому планы то есть такие громадные, да я уже почитала чуть-чуть так листик, уже понимаю, о чем писать это все. Да, тем уже все, то есть уже хочется писать и этот самый, да. То есть, ну, как бы есть какие-то минуса за прошлый год. То есть да, вот с тем же магазином Headmade, зная уже многое, да, то есть получив какие-то сознания за полгода, я бы уже ну, сейчас понимаю, что бы я ни делала вот с этим магазином. То есть как бы я его сделала лучше. Да? Да? Но это как бы ровно будущее, поэтому все-таки я еще хочу в будущем открыть магазинчик. Ну, надеюсь, что будет сеть только в Киеве, но ну, и по Украине, может, Я часто бываю у Кати на завтраках. Как... Меня зовут Ксения. Я 15-й год для меня, видимо, все-таки знаменателен тем, что в начале года я окончательно ушла с основной работы, которая занимала мне все свое свободное время. И, в принципе, все, наверное, весь мой рисунок душевный и эмоциональный. То есть, очень меня вот это утомляло. Ну, то есть, было очень сложное решение, потому что работа высокооплачиваемая. А я так, в принципе, ушла на какие-то свободные в начале проекта. Но потом я поняла, что это тоже очень много. И и так как я ну, архитектор строительный дизайнер интерьера была, я параллельно всегда занималась отчасти декораторством, вот, креативными решениями, так, как, в что-то творчество, тогда декорируешь помещение, иногда не хватает каких-то цветовых пятен, и ищешь по магазинах, их нет. Ну тогда что делать? А закончить нужно, и нужно какой-то там поддержка каким-то сильным цветом, и тогда, конечно, рисуются картины но, ну, ну, как -то и там делаются какие-то подушки, там чуть ли там не из меха, и из мороки, Я там делала, что только не делала. И поэтому я параллельно на этом, конечно, вырисовывалась вырисовалась у меня всегда. Я там делала хендмейк, типа коллекции аксессуаров, украшений, шали, сумок. Начала работать шерстью, мехом, ну, шерсть сделки. Ну, вот, типа, не вязаная, а валенная. То есть, так вот, свой, свой, свое ремесло достаточно. Вот, В достаточно. Я бросила работу. И у меня 15-й год, в принципе, вдохновляшки как бы вопрос, э, чем для меня особенно, когда мне нужно. Ну, в течение года я стала больше общаться с ребенком. У меня ребенок взрослый 15 лет, но ну, это тот период, когда я... Фактически из-за него я это и сделала, потому что мы с ним всегда в таких отношениях были дружеских, и я понимаю, что очень много работы, очень много теряю. У меня ребенок становится взрослым на глазах. Он у меня там за год вырос из мальчика среднего роста мужчину, там 1,90 м. Я не понимаю, что происходит, и когда я думаю, боже мой, это ты, сыночка, а он палуется, маленький я так звук, вот да, пропустить Общение с ребенком, поездки какие-то у нас очень много было таких, что мы ездили, я, он, его друг и его мама, то есть мы ездили в четверо, так мы вдвоем с мамой и он с другом. И эти, конечно, поездки такие, не сравнить с семейными, потому что у нас там парни так где-то там, а мы возим какие-то экскурсии, какие-то по Украине, какие-то города, это очень интересно. Но, конечно, самое вдохновляющее воспоминание за 15 год, это у меня конец года. В конце года я понимаю, что я вроде как с ребенком общалась, и как-то все это становится рутинным, домашняя работа, периодический выпуск каких-то красивостей там под заказ, какие-то там мастер-классы я проводила достаточно регулярно. И там и по филки, ну, по рисованию, по рисованию на ткани, по декорированию одежды там. Ну, когда ко мне просто там обращались мои подруги, которые там проведи нам и в чаще день рождения. Девочкам по 12 лет чем их занять? Я говорю, пусть берут все под джинсам, а я уже приношу свои краски по ткани, и мы там делаем бабочки на карманах, черепах, ну что хочешь. То есть все в восторге, и потом лицо принесли это такое занятие физическое. Поэтому вот такие какие-то. Но это все равно все было как-то... вот в конце года я понимаю, что я уже просто не могу. Я нашла как Это было как-то... Как... Причем я так долго смотрела в Фейсбуке, мне так, я уже рассказывала эту дежурную историю, пугали поздняки. Это для меня, ну, средний полет на Луну или поездка в Белоцерк. Как Ну, серьезно, вот для я честно, для меня на поздняки. Я там была пару раз по каким-то очень важным вопросам, какую-то клинику ездила. Вообще, я ни поздняки не знаю, она вот. это же хочется, ну, и так и, честно говоря, недели две, а потом, думаю, ну, да боже, что же там в конце концов. И я, конечно, просто встретила здесь мало того, что очень интересные девочки, которых я уже, многих из них считаю друзьями, Катю, в том числе, потому что общение дает мне неимоверный какой-то душевный подъем, какие-то идеи, какое-то желание, ну, желание развиваться и расти у меня и было, потому что я бы не пришла. Но сейчас оно у меня, по крайней мере, сформировалось окончательно, что я хочу для себя найти то занятие, которое будет источником, в принципе, дохода, но я хочу делать что-то красивое, я хочу не, не быть занятой в офисе. То есть я уже рисовала для себя то, что мне нужно. На этом не зацикливаюсь, потому что я думаю, что оно до конца давай докристалли... кристаллизуется. Но развиваться мне очень хочется. Общение не собираюсь пропускать и регулярно буду здесь бывать, но и может быть я найду какие-то еще интересные более фундаментальные развивающие тренинги, какое-то чтобы мы уже это немножко понять, потому что народ в виде служ... это, это, уже планы как бы 16-й, А 15-му году бесконечно благодарна за знакомство и за общения, которое у меня появился, который греет душу, дает вдохновение, хочется становиться лучше. Я считаю, что это вообще самое, что я надеюсь, лучше это толчок в жизни. Так что спасибо большое. Спасибо. Я тоже это забыла сказать. вообще, что тоже много очень знакомств было, вот именно октябрь, ноябрь, декабрь вообще, то есть тоже. Поэтому, когда Фейсбук открываешь, там это... Привет, как дела, блин, ну настолько вот мне просто когда-то мама говорила в детстве, что тебя там никогда никто не спасет, не поддержит, кроме как родных. Но вот, ну вот, к сожалению, именно по прошлой неделе я поняла, что реально спасали ну, то есть вообще незнакомые даже люди, даже те люди, которых я вообще не знаю, не то, что там, э, ну, то есть, не, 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 ну, то есть, ну, знаю онлайн, а это вообще незнакомые, да. Поэтому то есть вот это вот для меня было в прошлой, ну, вот, и прошлой неделе, это э, как, знаете, как э, разбивание каких-то установок и ложных убеждений родительских дополнительно. Поэтому, вот такое, есть... вы слышите, что такое уши, да? да. Что чем мы слышим? Куда а -а -а. входит информация? Наверное, просто она... знак, да? Слышишь, копали, это освобождается да. ухо, да? Да. То есть, Больше, вот, значит, там будет слышать. Что знаете, а? вот Я хочу для своего ребенка, ну что, ну, все самое-самое, самое, да? да? И вот эта фраза, что никто, кроме меня, тебе да. Ну, понятно, это вот моя, да, вот как я могу понять свою заботу о ребенке. Но на самом деле, вот когда мы чуть-чуть эти границы расширяем, хлоп, такой поток, вот, раз подушки какие-то там, я не знаю, да, там, да, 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 да. поток сверху, слава спасибо всем, что залил, слава богу, у меня уже мастерская, да. Mm -hmm. Даже, да Чук, про яку так довго говорили, більше немає. Я ж все знімаю. У мене 2015 рік був роком таких, можна сказати, кардинальних змін взагалі мене можна сказати так, повернення до мене собої, якою я завжди була і якою я не могла бути в силу того, що займалася різними, різною діяльністю, яка взагалі до мене не мала нічого спільного. Зі. Ну, зі мною нічого не мала звідти. А е, в 2015 році я сертифікувалася як коуч на самому початку року. От. Потім я сертифікувалася як бізнес-тренер, потім я сертифікувалася як фасилітатор. Крім того, я е, почала займатися е, ну, власною практикою коучинговою і дуже багато займалася собою. ну, тобто в плані розвитку. Е, е, працювала своїми установками, працювала е, з емоційним інтелектом, е, працювала з, е, ну, скажімо так, з тими моментами, які вже ну, на моєму рівні, да, мені все одно потрібно десь рухатись, розвиватися. Я бачила, що ще тут в мене цілий зони зросту. Тут я почала бачити свої зони зросту і в них е, наповнюватися почала. Е, завдяки цьому мені прийшла ідея бізнес -гідалки. Ну, Тобто, що це вже було як фінальний акорд, е, такий, як винагорода. І я запустила їх, ну можна сказати, через дві секунди після того, як мені ця ідея прийшла. Я зразу ж зробила пост у Фейсбуці і воно пішло ворог зразу. От. Е, можна сказати, що за 2015 рік я познайомилася з більшою кількістю жінок, аніж за все своє життя. Так, Але я коли рік тому була на бізнес кемпі у Ані Петрової, ми писали там бажання наші величезний перелік. І потім серед тих всіх бажань нам треба було виділити ті, які е, ну, основні, ну якби ті, які от точно я хочу. І я, коли вже там п'ятий, якийсь сніданок був ще раз раптом згадую, що я ж там якісь бажання писала, і щось там було щось таке. Коротше, я викопую ці записи, десь там вони в мене були, витягую, і там написане бажання. Хочу створити проєкт, в якому я буду. Навчати жінок при цьому вони будуть генерувати свої ідеї, проекти. Я буду обирати найкраще і інвестувати в них як інвестор. Тобто, в мене тоді була така мрія. Так Це ж воно і є. Ну тобто, що зараз цей етап, який зараз відбувається, це накопичення бази, спілкування. Я як інвестор споглядаю на кожну з вас і це вже розкриваю всі карти, тому що я шукаю проекти, які вкласти гроші. Тому що сама я стартапер і багато пройшла вже на цьому етапі. Я знаю, що має сенс, що не має сенсу, як воно може піднятися, може і не піднятися. Це все вже пройдений етап. Тому я в 2016 році планую. Проінвестувати мінімум в один, а максимум в три проекти, які будуть пов'язані з материнством, з розвитком особистості і з дітьми. Тобто, що це три іпостасі. Ну, Family 3.0 – це є якби, концепція, яка це все об'єднує. Тобто, що це всі іпостасі, які є в нашій світі. От. Тому це є плани на 2016 рік, такі глобальні. А в рамках того саморозвиток як особистості, як мами, як дружини, як хазяйки за цим столом. Я сподіваюся, що будуть ще хазяйки, які будуть за цим столом, тому що я в цьому році планую делегування своїх повноважень. Мало того, Ширення в регіони вже в нас відкриється і Львів, суми вже працюють. Львів, Житомир, Чернігів рівне, це точно вже. А може ще якісь міста з'являться будуть Так що, оце такі в мене плани на 2016 рік. Я вас всіх люблю і запрошую на бізнес-данки, бізнес-ланчі для мам. У нас тут дуже затишно, енергетично. Весело, по-справжньому, відкрито. Приходять. Ну прекрасно. Ось, посмотрите, как замечательно, да? Ты уже про этого удара. У меня просто проект, знаю, сама повага так сам. Хотіла спросить, как типа. Потом спросишь. Потом спросиш. Запиши, що треба спитати.